Всем привет, вы на канале Алиночка Котик, мы в заброшке. Мы в заброшках. Ребят, смотрите, мы как будто в джунглях. Ну, мир заброшек, кстати. Да, сейчас мы, короче, котейка у нас лезет. Мама, сумку. У нас котейка лезет. Слушай, правильно меня поддерживай. Мне тебе что, страховать? Да. Страховать? Страховать. Я пацан подарил колечки. Иди нахуй. Ой, я туда вылезу вообще. Я ж не такая длинная. Че? Нет, долезла. Вот котейка долезла. Сейчас я долезу. Ой, убери. Алена. Улитка. Что? Наступай, наступай. Страшно. Да полезли, я с тобой же буду. Ой, Алена, держи меня. Ты что, издеваешься? Что, не достаешь? Нет, не застрял. Прыгай, значит там близко сильно. Все? О, да. Давай, сейчас я приду. Вторая котейка полезла, вот она. Она полезла. Еще чуть-чуть, Алена. Не бойся. Только жопу не посади на ключик. Все, я говорю, страшно. Ну, легко спустились, скажи. Еще уже кто-то побывал. Ребята, все отвалилось. На крыше не обвалилась. Здесь люки даже вон есть наверху, как вы видите. Так, пока... фильтры. Ну, фильтры. Пока я оператор. Камера дается оператору. Там вон, смотрите, там кусты даже есть. Камера дается оператору. Пошли походим. Оператор идет. Это дверь для машин, как бы. Блин. Там стенки. Сейчас подожди, мне портфель. Ну, там что-нибудь найдем, друзья. Так, ясно. Сейчас портфелью. Давай Подержи-ка, подержи. Так, ты на паузу поставила? Нет. Нет. Пошли. Давай. Ой, здесь железки всякие. Короче, мы идем. Да, сейчас мы ее включаем, как это уже правда. Это, не знаю, что такие трубы большие. Это тут хранились голуби почтовые. Эти голуби все вымерли, так что еще неизвестно, что там будет. А тут хранились голуби почтовые, короче, ребят, в этой клетке, и их потом еще плюс высаживали, чтобы они отправляли письмо. Вот прятались от... Фашистов. Да, Тут же война была, ребят, в этом городе, а потом построили наш город. когда уже эта война закончилась, надо здесь аккуратно ходить. Может, здесь какие-нибудь мины сохранить. Может... Или дыры. Да. Вот теперь я уже вижу вон дыры всякие. Вот тут упасть можно. Короче, ребят, Кстати, у меня колечки. я уже показывала. Ну, давай. Короче, пацан мне подарил кальцифер. Короче, тут не страшно, потому что тут нет никаких бомжей, ничего, потому что их вообще-то не пустят, и они не знают длинные пути. Так, мы показываем эти стенки. Вот давайте залезем сюда. Очень интересно. Вот раньше банки. Тут раньше были баночки, как бы, хранились под этой херью. И эта труба. Да, показывай. Что там ты нашла? Вот так вот во всех дырках я смотрю. А вот эта дверь. А, ну да. Выход. Вот во всех так дырках. Я сейчас туда не спущусь. Алена, иди ты пока там. Пока с вами походим. Там лампочки вот старинные. Давайте посмотрим, что в мешках. Алена, а что там в мешках? Давай посмотрим. Ну, в мешках и не надо. Не надо. Ладно, мы в мешки не полезем. Потому что мешочник потом не принесет на мешок сюда. Ну да. Ладно, Алена, давай еще продолжим. Ага. Продолжаем, мы уже все пошли, ищем. Ищем какие подсказки. Ладно, ребят, мы сейчас пойдем в ту комнату. Вон в ту комнату. Ложи. Да не сюда, вот сюда он ложится. Ключ. Мы пойдем вон в ту комнату. Там очень страшно видно. Может, там туалет был, а может, ванна, я не знаю. Вот туда. Вот. Все. Пошли. Мы сейчас будем... Давайте не пойдем в ту комнату, будем искать лестницу лучше. Да. И поищем подсказки в сайте. Пошли, подсказка моя. Подсказка есть. Вот она. Я говорю, лестница есть. Да. Была. Смотри, вот еще. Потом мы вот тут выйдем и пойдем в другую заброшку, вон там, которая в Да, окне. пошлите нам по лестницам, сходим на крышу. Иди первая. Потому что мне тебе надо. Видеофотографа. Да уж мы много шума создаем.
второй этаж. Какую первую? В эту. Пошли. Заходи. Да, тут нет подсказок. Короче, мы сейчас про 3. Да, мы ищем подсказки. Кстати, ребят, нет, тут нету двери, мне показалось. Но я тут не была вчера с Соней, короче. Тут очень интересно. Что ты там нашла? АК. Ребят, кто, может быть, это не АК, может, это Н, и, может быть, И. Я не знаю. И Алина тоже не знает. Может быть, это правда. АК, а может, это еще что-то. Пишите в комментариях. Пишите в комментариях. Кстати, вы знаете, что мы шли? Мины. От мины, да, мы уже третью часть от мины нашли. Ладно, все, пошли в другую комнату. Я еще нашла. Пошли. Много всяких железок, всяких. Тут можно даже трупик найти. Вот отсюда стреляли. Отсюда стреляли. Вот там где-то и мешок должен быть. Мешок. Вон там лежит мешок черный. О, пошли. Сперва походим, потом пойдем. Тут тоже ничего особенного нету. Зато тут есть от тележки. Нету. Тут, ребят, война происходила. Вот тут вот интересно. Вау. Тут обои, что ли? А, нет. Да, это обои были. Смотрите, это когда была война. Это что, обои у нас еще были уже? Да, и плиточка есть. И плитки видны. Ну, плитки я знаю, что были. Я фильм смотрела про войну. Вот, и когда фашисты, короче, победили. Куда? А в ту? А оно вон со стенкой тоже там же стенка. Там заходит. Ну да. Пошли. Ух ты. Она немного больше офигенная. Да, Короче, пошли. мы сейчас продолжим. Поехали. Папа, мы же мешок стоим, мы вот надо шли. Прикольно. Да, Ладно. пошлите, вам мешок покажем. Мы нашли. Мы нашли, короче, мешок, ребят. Блин, что там такое? Там какое-то красное. Мы еще бумажку нашли. Бумажка? Какая? Покажи. Нет, я боюсь его трогать. Вот это что это за бумажка? Бумажка. Ну-ка, дай-ка. GD2. Бумажка под номером 5. Бери с собой Пакет? пакет. Ой, аккуратненько. Что это такое? Не знаю. Давай не будем трогать это. Пипец, это что, кофта? Давайте возьмем все-таки, попробуем. Держи. Сейчас мы порвем этот мешок. Да, это кофта. Это кофта. Мы с собой ее возьмем на всякий случай. Она... А, тут только мешок. Да, это кофта. И посмотрим. И посмотрим, Женская детская кофта. будет здесь мешок, когда придем. Или нет? Мы ее возьмем с собой, ребят. Перчаток у нас сегодня нету. Да, и пошлите искать. Мы только одну бумажку нашли. А мы еще... А их должно быть, значит, 5, если это... А может, это не 5, а может, их больше будет. Ищем подсказки, друзья, ищем. Да погодите меня, блин. Я кофту сложу и пойду. Блин, я забыла, как подсказки писали. Короче, ребят. Пошлите на ту сторону, может здесь где-то что-то. Давайте поищем. Давайте искать. Алена, ты тоже ищи, если что-то найдешь. Я уже нашла. Еще номер 1 бумажку. Первая? Я все нашла. Молодец. Это бумажка. А у меня 1 и 5. Давай. Мы собрали 3 бумажки. Если здесь цифра 5, последняя написано. Давайте подсказки искать какие-нибудь, друзья. Быстрее. Нам... Мы найдем, мы должны найти только 4. О, я нашла. А и К 3. Еще одна подсказка? Подождите, если 3, значит где-то здесь еще должны подсказки быть. Друзья, давайте внимательно. Здесь нету ни одной подсказки еще. Давайте от других столбов. Еще какая?
Это четвертая. Это третья. Третья. А нам еще надо одну найти. Это четвертая. Нет, мы нашли уже одну вот там. Так, друзья, давайте искать. Да что такое? Ой, нет, это не бумажка наша, это что-то другое. Я нашла АК-2. АК-2. АК. А я еще одну бумажку. Еще последняя бумажка. Это Мы нашли. 3D8. Друзья, давайте догадываться, кто это или кто пишет. Короче, пошлите, мы в другую сейчас заброску пойдем. Да, друзья, сейчас мы продолжим с вами. Кстати, мешочник тоже должен сейчас в другие заброшки положить, такие же кофты, такой же пакет. Нет, он не должен это же самое жить. Он если убивает этот мешочек, мы играем в черный лис, ребят, наверное, я не знаю, как Animagic. Да, с нами кто-то играет. Это уже третья наша заброшка на сегодняшний день. Ладно, мы сейчас продолжим. Поехали. Дверь. Пошли вон там, через окно вылезем. Нет, пошли по двери. Мы, ребят, через окно лезли. Ты чё? Ой, все, го отсюда. Пойдемте теперь через другую дверь. Почему? Мне просто страшно, там дом стоит. Что? На друг. Пошли опять через окно лезть.